Всем привет! С вами Виктория Андерсон и добро пожаловать на мою кухню Nordic Balance. Друзья, сегодня мы с вами приготовим королевские мидии или мидии по-королевски, назовем их так. Это очень простое и популярное блюдо, которое вы можете приготовить в домашних условиях, и оно вам очень дешево обойдется. Для начала, до того, как я перечислю все ингредиенты, я бы хотела включить плиту, и потом мы вернемся к тому, что в этот наш суп или мидии пойдет. Я включила конфорку на 14, не знаю, у каждого по-разному. Вот давайте до 11 дойдем. Так, и сейчас я вам перечислю, что у нас есть. Значит, предварительно я уже сварила эти мидии, я их проварила где-то минут 7-10, почистила их до того, как я их положила в воду, да, щеточкой хорошенько, приварила 10 минут, потом я процедила бульон, взяла те мидии, которые были не раскрытыми, я их выбросила и оставила только те, которые вот полураскрылись, значит, они хорошие. В наши мидии пойдет у нас 10 палочек сельдерея, фенхель, целый фенхель, 3 морковки средние, 300 грамм сыра творожного Филадельфия, 2 луковицы большие, 1 красный перец и разные травки, тоже вот немножечко сельдерея, немножечко разного всякого. Так, 1 столовая ложка, очень важный ингредиент, это карри, 2 бульонных кубика и чайная ложечка соли. То есть мы посмотрим, как по вкусу нам будет эти мидии. Если что, мы всегда сможем досолить. И 1 бокал белого вина. Ну что, начинаем. Сейчас я чуточку все-таки прибавлю температуру. И первым делом мы начинаем обжаривать наш лук. Вот уже хорошо подогрелось. И сразу же в этот лучок я хочу, немножко все-таки добавлю еще масла. И я хочу сюда добавить сразу же карри. Прямо вот весь карри я добавляю сюда, и будет великолепный аромат. И немножко мы обжариваем этот лучок. Видите, он приобретает такой хороший желтый цвет. И требует еще немного масла. Окей. Масло добавляйте опять же, как вы чувствуете, как вот вы знаете, сколько его нужно добавить, потому что если будет подгорать, то, естественно, нужно добавить немножечко больше карри. Очень хорошо пахнет, великолепно. Вслед за карри я хочу добавить наш творожный сыр Филадельфия. Он придаст великолепный вкус этому блюду. Он будет такой, знаете, за счет карри острый, а за счет вот этой Филадельфии он такой кремовый получится у вас бульон. Вот, все это растворяем. И добавляем сюда же сельдерей, палочки сельдерея. Все это делается очень быстро, потому что все овощи, они должны быть такими, знаете, тверденькими, хрустящими. Вот смотрите, все как это выглядит. Суп делается, или суп, или мидии, но тут в бульоне все равно он будет, да, назовите как хотите это блюдо. Я немножко теперь добавляю бульона. Для начала совсем чуть-чуть. Вот так вот. Сейчас мы вытрем эту нашу мисочку. Так, и вот у нас начинает происходить вот этот процесс бурления. Смотрите, как все красиво. Немножко можно даже прибавить температуру, чтобы он начал закипать. И сейчас самое время добавить бульонные кубики. Вот. Все это сейчас растворится. И мы отправим
наш предварительный бульон для мидий. Фенхель. Сейчас уже начинает прекрасно закипать. Так. И все, видите, как элементарно делается. Мы все смешиваем вместе практически одновременно. А так как мидии у нас уже готовы практически, да, но осталось, может быть, минут 7 им покипеть на слабом огне. И все будет у нас готово. Вот, теперь я хочу добавить еще морковочку. Смотрите, какие у нас красивые цвета получаются. Все будет. Ой, я извиняюсь, что я тут немножко гремлю. Но это наша кухня. И здесь всякое бывает. Так. Вот такое чудо. Сейчас я добавлю еще немножко бульон. Вот так вот. И прибавлю еще немного температуры до 16. И в самое время отправить сюда наш красный перчик. В этот раз я не добавляю никакие острые специи, потому что само карри, оно очень такое, как бы, эта специя такая острая. И она даст великолепный вкус этому бульону. Видите, у нас получается такой густой, потому что мидии же мы кушаем, как бы мы делаем такие щипчики и достаем эти мидии, доедаем, а этот а-ля бульон будет как бы в придаче с булочками или с багетами, которые я сделала. Я хочу немножечко попробовать, как у нас получился на соль. Очень даже ничего получается, очень вкусно. Острое, но немного соли я добавлю. Буквально пол чайной ложечки. Здесь у меня была 1 чайная ложечка, но мы добавим только половинку. Вот когда наш а-ля бульон начинает закипать, мы добавляем потихоньку все наши мидии. Как бы так аккуратно это все сделать, чтобы не перекрыть всю картину. Видите, какие они красивые. Так. Вот, здесь у меня, как я уже сказала, 2 килограмма этих мидий. И все мы сюда отправляем. И добавляем еще немного бульона. Вот так вот. Смотрите, что у нас получается. Все это начинает закипать. Нужно перемешать немножко ложкой. Это будет очень вкусно, ребята. Обязательно попробуйте. Смотрите, как это все элементарно делается. Ну хорошо, я приварила эти мидии буквально там 10 минут, как я сказала, да. Все ингредиенты мы смешали вместе. Немножко оно еще покипит. Сейчас я все это закрою просто крышкой, добавив остальные мидии. Вот. Мидии в Дании очень дешевые. Килограмм мидии стоит, тот, кто знает датские цены, 20 крон. За эти деньги даже мороженое не купишь в Дании, да? Это где-то 4-5 долларов. Вот, еще немножко доливаем этого бульона. Бульон, опять же, доливайте по вкусу, как вам захочется. Если вы очень любите пожиже сделать как бы это блюдо, можете сделать так. Не захотите, можете не доливать все. Вот, теперь я прикрываю крышечкой наши мидии. И они постоят буквально, потомятся еще 10 минут. И после этого блюдо будет готово. Когда я все это сервирую в тарелочке, я посыплю обязательно этой зеленью наше блюдо и подам наши мидии с домашними багетами, которые я тоже сама пекла. Это низкоуглеводные багеты. Видите, они 2 цветов, более темные и светлые. И рецепт этот я вам дам в следующем своем видео. Но, естественно, белое австралийское вино мы тоже подадим к этому блюду.
Друзья, как видите, рецепт элементарный, очень простой и очень вкусный. Поверьте мне, попробуйте его сделать в какой-нибудь из выходных дней, и вы будете меня вспоминать добрым словом. Ну, а если вам понравился сегодняшний рецепт и блюдо, и видео, пожалуйста, поставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, приходите, и в следующий раз мы будем обязательно что-нибудь вкусное и полезное готовить. Вот как они выглядят сейчас, и через минут 7 я вам покажу конечный результат. Ну а на сегодня все. Кушайте полезно, вкусно. Помните, что мы едим, чтобы жить, а не живем, чтобы есть. Всех вам благ. С вами была любящая вас Виктория. Пока!